losing far and I'll be here. Леня Воронин был по-моему его грохнул. Обчик на небе, типа отказали от. Леня Воронин был по-моему его грохнул. Добавлю специй, получится доширак супер. Она ходит только в оригах, а я в паленых поджиговых дважды. Купил за 10, а продал за 20, ведь Мелузи сейчас важнейший. Потёка не асфальт, но когда... Блять, у меня одна штука, ебать ты жадный пидорас. Алкогольные тусовки без тебя. Я так хочу гулять, проникну тебя полностью. Пока ты знаешь, где моя голова. И мне не нужно ничего, чтобы быть особенным. Я наверное бы понял без тебя. Я так хочу с тобой быть самым поняным. Нас закрывает и буречиков волна. Предполагаю, не глядеть, я уебываю нас. Мы плывем по нам. Я по сути рад, ты носишь два, но я не знаю, как ты загонишь себя. Пойму себя, я жду когда-нибудь так. Вот крутите. Никогда.